В 2022 году никто не мог и подумать, что в 2023 году в Украине будет серьезно говорить о возвращении Крыма. Многие думали, что это история на 20 или 50 лет. Но начатая Россией полномасштабная война создала предпосылки для возможного освобождения Крыма уже сейчас. Подпишись на канал, поставь лайк, оставь комментарий и выскажи свое мнение, будет ли Крым уже этим летом деоккупирован. Советник руководителя Офиса президента Михаил Подоляк не раз говорил, что летом 2023 года будет включаться в эфир с набережной Ялт. Уверяет, что его оптимизм основывается на логике войны. Свой тезис о декупации Крыма он снова повторил в интервью изданию Радио Свобода. Мы точно за очень короткое время, с исторической точки зрения, за 6 месяцев, или за 5, или за 7 месяцев мы будем находиться в Крыму. Возможно, это слишком оптимистично. Но этот оптимизм является математически выверенным. Я еще раз говорю: нет у России достаточного ресурса, чтобы удержать ситуацию. Логика войны абсолютно очевидна, и мы точно можем поговорить о реалии Крыма на набережной в Ялте. И мы сможем точно говорить об абсолютном эффективном будущем Крыма. На вопрос: будет ли война за Крым, Михаил Потоляк ответил, что эта война не за какую-то определенную территорию а война за право на существование цивилизованного мира в рамках международного права. Эта война не за территорию. Территория – это только один из элементов. Это война за право того, чтобы никто не мог прийти к вам домой и сказать «Смотрите, у меня немножко больше оружия, у меня немножко больше крылатых ракет, поэтому отдайте мне то, что я хочу». Сегодня идет война за право на существование цивилизованного мира. И в этом цивилизованном мире места России в таком виде нет. И поэтому, безусловно, война будет идти до тех пор, пока не будет освобождена вся территория Украины. Может ли стать Крым предметом переговоров между Украиной и Россией? На этот вопрос Михаил Подоляк ответил утвердительно но добавил, что такие переговоры возможны только после того, как Россия выведет все свои войска с территории Украины, со всех оккупированных территорий. В Крым они затащили много людей из Российской Федерации, которые незаконно получили наше имущество. В 2014 году многие граждане Украины были вынуждены покинуть полуостров Крым. Безусловно, мы можем подождать пару дней, пока они соберут свои вещи и выйдут через Керченский мост, который в дальнейшем будет демонтирован. Не надо ставить вопрос, как вернуть украинское в Крым. Надо искоренить все российское там. А те, кто разделяет ценности Российской Федерации, должен уехать и жить в России. Михаил Подоляк говорит, что в этом вопросе относится к максимально радикальной категории. Мы должны там полностью закрыть все, что касается российского культурного пространства. Должны искоренить все российское. Там должно быть только украинское культурное пространство, или глобальное культурное пространство. Мы не должны вести диалог о том, имеет ли право человек использовать русский язык или нет. Дома, пожалуйста, используй. Но это не инструмент давления, это не инструмент протеста, это не инструмент шантажа. Россия для Украины ⁇ это страна враг. И такой останется уже исторически. Если кто-то в Крыму не захочет жить по законам и правилам Украины, должен добровольно уехать. И как только Украина будет контролировать полуостров, то сначала надо будет разобраться с предателями и расследовать дела репрессированных украинцев. Подоляк прогнозирует, что 2023 год будет тяжелым для Крыма, поскольку российская пропаганда хорошо работала в Крыму, и искоренить русский мир из людей будет трудно. Это будет деблокада большой территории, на которой россияне очень и очень вкладывались в пропаганду, в уничтожение всего украинского, и вообще, Россия – это же не страна, которая производит конкурентность, демократию или свободу. Это точно страна-лагерь. Она все это запрещает. Нам придется все это чистить. И достаточно тяжело. Интегрировать Крым с улыбкой уже не получится. После того, как будет освобождена Донецкая или Луганская область, или Запорожская, Россия будет вынуждена подписать что-то, что будет означать капитуляцию. Но этот проигрыш в войне россиянам подадут как победу, говорит Михаил Подоляк. Россия может искать какие-то аналогов «нет» слову «капитуляция», чтобы замаскировать это для своего внутреннего информационного пространства, которое Кремль контролирует через пропагандистские программы. Они могут продавать следующую концепцию. Мы остановили войска НАТО на границах Российской Федерации, и НАТО больше никогда не нападет на Россию. Вы можете это продать? Безусловно, они могут это продать. Россия может продавать своей малообразованной аудитории любую иллюзию. Пусть продают, пока у них есть время, потому что когда они будут проигрывать в военном смысле, то у них не будет возможности ничего продавать. А аудитория тогда начнет эту череду бунтов. Татарстан, Башкирия, Чечня – там точно будут бунты. Или, может сказать, этнические попытки отсоединиться от Российской Федерации. Украине надо зафиксировать поражение России для того, чтобы эта страна прошла ряд юридических процедур, убежден Михаил Подоляк. А финал войны будет такой, как нужен Украине, без всякого сомнения. Но цена будет еще более высокой, чем сейчас. Полное интервью Михаила Подоляка смотрите на официальном канале Радио Свобода. Ссылка в описании.